Ты думаешь, что женская любовь — это слова, что все начинается с признаний, с красивых фраз, с «я тебя люблю». Но правда в том, что настоящая любовь женщины почти никогда не звучит громко. Она не приходит как объявление. Она приходит тише, глубже. И если ты не научился видеть это, ты будешь сомневаться даже тогда, когда тебя уже выбрали. Остановись на секунду и подумай. Сколько раз ты искал подтверждение? Сколько раз пытался угадать, любит она или нет? Сравнивал, анализировал, проверял. Но настоящая любовь не требует угадывания. Она проявляется. Просто не там, где ты привык искать. Женщина не прячет любовь. Она проявляет ее в тех местах, где ей страшно. Там, где она раньше держала дистанцию. Там, где ее сердце уже сделало выбор, а разум еще пытается его догнать. И все начинается с одного очень тихого момента. С момента, когда она перестает играть идеальную. Ты замечаешь, как меняется ее голос. Он уже не такой уверенный, как раньше. В нем появляется легкая дрожь. Там, где раньше был смех, появляется пауза. Там, где были легкие разговоры, появляется глубина. Сначала это почти незаметно. Ты можешь даже пропустить. Но если ты внимателен, ты увидишь. Она начинает говорить о вещах, о которых раньше молчала. О страхах, о сомнениях, о прошлом, о том, что болело годами. И здесь важно понять одну вещь. Женщина не открывается тому, кто ей просто нравится. Она открывается только тому, кому доверяет свою внутреннюю суть. Это не слабость. Это выбор. Она снимает маску. Не ту, что для общества, а ту, что защищала ее изнутри. Маску «у меня все хорошо». Маску силы. Маску контроля. И вдруг перед тобой не идеальный образ, а живой человек. Настоящий. С эмоциями. С ранами. С правдой. И если ты думаешь, что это происходит случайно, нет. Это происходит только тогда, когда рядом с тобой она чувствует безопасность. Подумай об этом глубже. Женщина может быть сильной для всего мира. Она может справляться, держаться, контролировать. Но расслабиться, по-настоящему расслабиться, она может только рядом с тем, кого любит. И если она дает тебе увидеть себя в моменты слабости, это не случайность. Это доверие. Ты начинаешь замечать маленькие детали. Она чаще спрашивает твое мнение. Не потому, что не знает ответ, а потому, что хочет включить тебя в свою реальность. Она рассказывает тебе сны, делится переживаниями, открывает прошлое, которое хранила глубоко внутри. Это как будто ты заходишь в комнаты ее души, куда раньше никто не заходил. И здесь есть тонкий момент. Женщина боится быть ранимой. Но еще больше она боится быть ранимой перед неправильным мужчиной. Поэтому, если она открылась, значит, она увидела в тебе не просто мужчину, а пространство. Пространство, где ее не сломают, где ее не используют, где ее сохранят. Ты начинаешь чувствовать это даже на уровне тела. Ее прикосновения становятся другими. Не резкими, не напряженными, а мягкими, теплыми, глубокими. И это уже не просто страсть. Это доверие. Она не защищается от тебя. Она позволяет тебе быть рядом с ее эмоциональным центром. И вот здесь многие мужчины ошибаются. Они думают, что любовь — это громкие жесты. Но настоящая любовь — это когда человек доверяет тебе свою уязвимость. Потому что болью не делится с тем, кому не принадлежит сердце. И мечтами не делится с тем, с кем не хотят идти в будущее. Если она открыла тебе свои слабые места, она уже выбрала тебя. И это только начало. Потому что дальше начинается еще глубже. Намного глубже. Теперь представь следующий уровень. Уже не эмоции, уже не разговоры, а сама структура ее жизни начинает меняться. И вот здесь начинается то, что невозможно сыграть. Женщина может флиртовать без намерений, может испытывать симпатию, может даже испытывать сильное влечение. Но она никогда не впускает мужчину в свою жизнь по-настоящему, если не видит в нем смысл. Смысл — это ключевое слово. И ты начинаешь это видеть в деталях. Она начинает менять приоритеты. Медленно, почти незаметно, но очень точно. Время, которое раньше было только ее, вдруг становится вашим. Ее ритуалы, ее привычки, ее пространство одиночества. Она начинает делиться этим. И не потому, что должна,
а потому что хочет. Подумай об этом глубже. Время – это самый ценный ресурс. Его невозможно вернуть. И если человек отдает тебе свое время, он отдает часть своей жизни. И женщина делает это только тогда, когда ты для нее становишься важным. Но самое интересное не в этом. Самое интересное, как она впускает тебя в свои обычные дни. Не в праздники, не в яркие моменты, а в простоту, в будни, в обычные разговоры, в повседневность. И вот здесь проявляется настоящая любовь. Потому что если ты есть в ее обычной жизни, значит, ты стал для нее необходим. Как воздух, который не замечают, пока он есть. Она начинает советоваться. Сначала в мелочах, потом глубже. Как ты думаешь? Тебе бы понравилось. Мне важно твое мнение. Это независимость. Это включенность. Ты уже не снаружи. Ты внутри ее сценария. Она начинает учитывать тебя при принятии решений. И это меняет все. Потому что теперь ее путь – это уже не только ее путь. Это путь, в котором есть ты. И дальше еще сильнее. Она начинает строить планы. Сначала маленькие. Выходные. Поездки. Ближайшее будущее. Потом больше. Где жить? Как жить? Каким может быть ваше «мы»? И здесь важно понять простую истину. Женщина не строит будущее с мужчиной, которого не видит в этом будущем. Это невозможно подделать. Ты замечаешь, как она становится гибче. Она начинает адаптироваться. Не потому, что ей удобно, а потому, что ее сердце выбрало быть рядом. Даже когда это требует усилий. Даже когда это не идеально. Любовь женщины – это всегда сочетание притяжения и терпения. Она не просто тянется к тебе. Она учится быть с тобой. И есть еще один мощный знак. Она начинает вводить тебя в свой мир. Друзья, близкие, семья. Это огромный шаг. Потому что женщина показывает мужчину миру только тогда, когда чувствует в нем уверенность. Почти инстинктивную. Она как будто говорит «это мой человек». Без слов. И в этот момент ты перестаешь быть гостем. Ты становишься частью ее жизни, частью ее системы, частью ее судьбы. И если мужчина это не чувствует, он просто не понимает, что ему дали. Но дальше еще глубже. Потому что любовь проявляется не только в том, как она впускает тебя, но и в том, как она хранит тебя. Обрати внимание на одну вещь, которую многие упускают. Как женщина говорит о тебе, когда тебя нет рядом. Вот где раскрывается настоящая глубина. Потому что слова в лицо могут быть разными. Эмоциональными, сильными, иногда даже противоречивыми. Но то, как она говорит о тебе другим, это чистая правда. Женщина может злиться, может спорить, может быть недовольной. Но если она любит, она защищает твой образ. Это происходит почти незаметно. Кто-то говорит о тебе что-то плохое, и она останавливает это. Не всегда резко, иногда мягко, иногда переводит тему, иногда просто не поддерживает. Но она не позволяет разрушать тебя, даже если у вас есть конфликты, потому что она понимает одну вещь. Чужие слова могут разрушить то, что строится между двумя. И она этого не допускает. Она аккуратно выбирает слова, когда говорит о тебе. Не чтобы скрыть правду, а чтобы сохранить ее форму. Потому что для нее твое имя – это не просто имя. Это символ ее выбора, ее вложенных чувств, ее будущего. И здесь происходит тонкая трансформация. Ее уважение превращается в защиту. Ты начинаешь замечать это в деталях. Она подчеркивает твои сильные стороны. Рассказывает о тебе так, чтобы усилить твой образ. Она как будто создает вокруг тебя пространство, в котором ты выглядишь лучше. И это не игра. Это внутренний импульс. Но самое глубокое происходит внутри нее, в ее мыслях. Даже когда ты ее раздражаешь, даже когда ей больно, внутри нее остается место, где она тебя оправдывает, где она видит твои причины, где она помнит, кто ты на самом деле. Женщина, которая любит, не обесценивает мужчину. Ни в словах, ни в мыслях, ни в реакциях. Она может требовать, может спорить, может плакать, но она не разрушает тебя как личность. И ты видишь это в поведении. Она не выносит ваши конфликты наружу, не делает из отношений шоу, не собирает поддержку, чтобы доказать свою правоту.
потому что для нее это пространство двоих. Интимное, закрытое. Ее голос меняется, когда она произносит твое имя. Даже в сложные моменты. В нем остается мягкость. И эта мягкость – знак. Знак того, что ее сердце все еще здесь. И самое важное – она видит в тебе лучшее. Даже тогда, когда ты сам этого не видишь. Она защищает не идеального тебя, а настоящего тебя. С потенциалом, с глубиной, с силой, которую ты иногда забываешь. И ее любовь становится твоим щитом. Но дальше еще глубже. Потому что настоящая любовь не только защищает. Она начинает вкладываться. Теперь мы подходим к самому редкому уровню. Там, где любовь перестает быть эмоцией и становится выбором души. Это не происходит резко. Это происходит тихо, почти незаметно. Но однажды ты начинаешь чувствовать спокойствие. Не всплеск, не бурю, а именно спокойствие. Ее энергия становится ровной. Ее взгляд мягче. Ее присутствие глубже. Как будто она перестала искать. Как будто она нашла. И этим «нашла» становишься ты. Когда женщина выбирает душой, она перестает сравнивать. Перестает сомневаться каждые несколько дней. Перестает искать подтверждения. Она находит точку покоя. И вокруг этой точки начинает строить все. Свою жизнь. Свои решения. Свои эмоции. Ты начинаешь замечать изменения. Она становится мягче. Не слабее, а именно мягче. Потому что рядом с тобой ей больше не нужно защищаться. Она не пытается контролировать. Не проверяет. Не манипулирует. Она доверяет. Глубоко. Инстинктивно. Она чувствует тебя. Даже когда ты молчишь. Она видит твое состояние. Твою боль. Твои внутренние процессы. И она не отворачивается от этого. Она становится рядом. Как будто это ее часть. Ее взгляд на тебя меняется. Это уже не просто влюбленность. Не просто желание. Это принятие. Чистое. Глубокое. Без условий. И вот здесь происходит главное. Она перестает держать запасные варианты. Не ищет, а вдруг лучше. Не оставляет пути к отступлению. Она выбирает. Окончательно. И вкладывается полностью. Ты становишься не эпизодом, а смыслом. Ее решение начинает учитывать тебя автоматически. Как будто вы уже одна система. Не два человека, а единое «мы». И даже когда ей больно, даже когда сложно, ее энергия направлена внутрь отношений. Не против них. Потому что она больше не видит полноценного мира без тебя. Это и есть самый редкий уровень любви, который нельзя создать словами. Нельзя выбить поступками. Нельзя заставить. Его можно только заслужить. Своей энергией, своей глубиной, своей честностью. И если ты увидел хотя бы один из этих признаков, значит, ты уже не просто важен. Ты уже внутри, в ее мире, в ее системе, в ее судьбе. Наступает тишина, та самая, где исчезает сомнение, и появляется ясность. Ты больше не гадаешь, ты начинаешь видеть, понимать, чувствовать. И в этот момент ты возвращаешь себе главное. Не контроль над женщиной, а контроль над своим восприятием. Ты начинаешь слышать без страха, принимать без паники и отвечать без слабости. И с этого момента ты больше не ищешь подтверждения. Потому что знаешь, настоящая любовь женщины – это не слова. Это выбор. Тихий, глубокий и необратимый. И если ты хочешь понимать это глубже, не поверхностно, не по советам, а по сути, оставайся здесь. Потому что именно здесь ты начинаешь видеть то, что другие пропускают. Follow for more interesting videos.